На конкурс дети читают стихи. Бояркина Юля, 10 лет, город Братск. Анна Попыловская, мой родной город Братск. Раскрывая вновь карту России, нахожу там я город, милой душе. Замечательный город в Сибири, что находится на Ангаре. Городом Братском его мы зовем, родиной малой, всегда молодой. О городе этом мы песни поем, и город мы славим краем мечтой. История у Братска велика, она уходит вглубь столетий. Со строга началась она, теперь Братск вырос, ныне он в расцвете. Когда-то деды этот город нам открыли, за что мы благодарны им. И семя в почву будущего посадили, чтоб мы, их внуки, черпали плоды. Мой город Братск в развитии неутомимый. Ты стал моей надеждой и судьбой. Люблю тебя, родной мой город милый. Ты родина, и я горжусь тобой.